Здравствуйте, представители знака зодиака Стрелец. Июнь 2024 года. События на пороге. 3 главных события. Давайте узнаем подсказки карт. Будем реалистами, всегда к этому призываю. Любой расклад, мои дорогие стрельцы, не расскажет и не передаст то, что вы чувствуете. Что происходит в вашей душе, это всего лишь карты. Это метафора. Но я как раз надеюсь, что вы свою ситуацию сумеете переложить на метафору карт, и какую-то подсказку вы получите. Любой расклад, когда мы смотрим, мы думаем каждый о своем. И поэтому какой-то жизненный пазл, возможно, для вас сложится. Жизнь не бывает полностью предсказуема. Чуть позже я опубликую планетарный гороскоп на своем сайте именно на июнь месяц, и вы можете сверить с небесным расписанием и прогнозами Таро ваши планы, ваши намерения, какие силы будут взаимодействовать или что вам будет помогать. Итак, каковы же события на пороге, мои дорогие стрельцы? И первые две карты. Что придет в вашу жизнь? Что спешит в вашу жизнь? Это будет первая карта. И что окончательно уходит? Возможно, это какой-то вопрос, который вы в течение июня сумеете начать и закончить. Или есть что-то на повестке месяца для вас очень важное, что вы бы хотели завершить. Удастся или нет, тоже посмотрим. И 3 карты, как 3 главных события. Как видят карты для вас июнь месяц. Смотрим, что же придет. Ух ты, тут все серьезно. Вы можете отправляться в учреждение, согласовывать важные бумаги, документы. Может быть, есть конкретный человек, император, тот, который для вас поддержка, опора. Иногда и супруги проходят по этой карте. Или когда вы строите карьеру. Когда выпадает карта императора, это может быть для вас, мои дорогие стрельцы, может быть, это где-то в ваших планах, что придет как знакомство с таким влиятельным человеком, или согласования какие-либо вы пошли делать, и вы познакомитесь, и кто знает, может быть, даже с таким императором состоится знакомство, и потом оно продолжится в каком-то ключе. Или, все банально, может быть, вот та система нашей иерархии, когда мы планомерно, шаг за шагом осуществляем свои намерения, посещая высоких чиновников или согласовывая важные вопросы, и нам нужно пройти ступень за ступенью тот путь, который предусмотрен правилами в обществе, регулировками, законами, подзаконными актами. Вот мы всегда, когда выпадает карта императора, уважаем власть. Мы не идем против течения. Может быть, и в целом конфигурация вашей жизни строится вокруг одного конкретного события, когда вам и приходится уважать тот порядок иерархии, который присутствует в вашей местности. Но если вообще в целом это организация вашей жизни по-новому, и у кого-то это произойдет со сменой статуса или по работе, или по личной жизни, что-то вы себе запланируете, и это карта структуры. Вот все то, что я перечисляла, вы можете сами реструктурировать свою жизнь, хотите ее сделать более понятной, более определенной, или вы будете что-то по части вашей недвижимости, дома, места вашего пребывания или ваших планов тоже что-либо упорядочивать. Что же уйдет? Интересно, это у нас так выглядит четверка или пентаклей, или в этой колоде четверка земли. Сама карта передает значение. Сидит девушка и так вот весом придавила на сундучке свои богатства, свои сокровища или все то, что дорого, любимо. Я называю эту карту картой жадины. Уходит, видимо, то, что вам было, ну, с чем было сложно проститься. Вы здесь можете очень много передумать, поскольку вы наводите как порядок в своей жизни, раз у вас выпадает карта императора. И вот из этого сундучка открыть и выбросить, как мы говорим, старые скелеты или то, что вы о ком-то, может быть, и знали. Или это ваша тайна вашей личной какой-то жизни, ваши личные переживания, которые вы прежде скрывали. А здесь вы поймете, а что это я переживал или переживала. Вообще-то это не имеет теперь никакого значения. Вы, в принципе, можете вернуться мыслями назад и проанализировать это даже в прежние годы.
было для меня чем-то значимым, и выбросить все то, что вам мешает жить или чувствовать себя счастливым, все то, что не может быть продолжено, все то, что не будет служить вашему прогрессу, все то, что в принципе не имеет смысла сохранять. Эта карта говорит еще о том, что мы все контролируем. Для кого-то из вас не захочется что-то контролировать, может быть, какие-то отношения, и вы примете это как, ну вот, да, сложилась такая данность. Мы ослабляем хватку для того, чтобы убрать из нашей жизни то, что нам мешает идти дальше. Вот действительно, тут по карте император вы можете как и свои взгляды изменить, как изменить направление в жизни, где-то проанализировать свои ценности. Я так думаю, конечно, у кого-то может быть по части именно цены пересмотр или тех задач, которые вы себе поставили. И если мы говорим, к примеру, про куплю-продажу недвижимости, вы можете подвинуться в цене, потому что вы хотите именно осуществить продажу своего жилья и, предположим, переехать в совершенно другое. Вы уже себе что-то запланировали, и вы себя не видите в прошлом или в прежней местности. И здесь вы будете конкретно обсуждать что-то с ценой, может быть, уступать по цене, но это может быть и что-то более глобальное, все-таки по карте император. Если мы говорим структура собственной жизни, организация, вот здесь много вопросов, которые могут быть в единой связке. И это где-то касается ваших ценностей, повторюсь, вашей души, ваших планов. Отказ от всего того, что нас держит как в тисках, мешает идти дальше. 3 главных события. И все то, что я только что говорила, наиболее актуально, потому что по тройке жезлов, или так выглядит у нас тройка огня, нам говорят о том, что мы объективными становимся, как избавляемся от собственных каких-то ошибок, от субъективизма. Мы видим более отстраненно любые ситуации. Нас очень сложно ранить. По этой карте кто-то из вас отправится очень далеко, для кого-то из вас это как заканчивается прежний жизненный этап, и теперь вы смотрите в горизонт совершенно другим человеком. Вы понимаете, что есть обстановка вокруг, она оказывает на вас влияние, и вам не столько хочется уже настаивать на своем, сколько хочется исследовать мир, видеть мир, открыть для себя новые горизонты, расширить кругозор. У кого-то это может быть сопряжено действительно с получением новой должности или с тем, что вы будете изучать, мои дорогие, что-то, потому что тоже есть желание изменить свою жизнь, быть или стать более независимым финансово, предположим, или стать более независимым по вашему статусу. У кого-то ведь и так проиграется. Но по тройке жезлов это всегда, знаете, новое вдохновение. Это когда не хочется оглядываться назад. Вот какая-то такая перестройка для вас проходит, мои дорогие стрельцы, в течение июня месяца. И, ну, может быть, где-то тут и ретро-Плутон на вас так влияет, что не хочется даже думать о том, что было. Вы смотрите вперед. И это замечательно. И карта говорит, по тройке жезлов могут быть ситуации, когда вы завершаете прежний жизненный этап и можете на какой-то момент остановиться, или ваши дела, они идут тоже в каком-то своем ключе или в своей скорости, назовите это так. Но даже если вы притормаживаете вынужденно, это не для того, чтобы устроить себе сеанс самокопания. По этой карте мы можем остановиться как будто на полдороги, для того, чтобы окинуть взором, все ли я с собой взял, или все ли у меня готово, и потом устремиться вперед. Чем дело кончится? Конкретные есть планы. Мои дорогие стрельцы, великие оптимисты, солнечные люди. У кого-то в личной жизни. Мои дорогие стрельцы, вам уединение категорически противопоказано. Помните об этом. И это будет на вас влияние оказывать ваш Юпитер. И влияние это продлится буквально до июня 2025 года. Внимание! Это период нахождения вашей планеты-управитель Юпитер в знаке зодиака Близнецы. Ваша задача не быть одному или одной. Иначе, ну как-то совершенно по-другому, скучно, однообразно, неинтересно пойдет ваша жизнь. Поэтому как минимум выйти судьбе навстречу. У вас выпадает императрица и император. Нам говорят,
Не сиди буквально, и для тех, кто один или одна, тут совершенно другая организация вашей жизни. И закончить с одиночеством. И даже если меня смотрят те, кто ничего подобного сейчас не думает или думает, ну было бы неплохо, меня судьба сама найдет. Нет, не найдет. Для того, чтобы она вас нашла, вы ее должны встретить. А для этого предполагается движение. Конечно, у кого-то из вас могут быть имущественные вопросы. Для тех, кто в паре, единение ваших планов, мои дорогие. Вы можете с парой, с семьей тоже продумывать, как совершить переезд или куда-то поехать. С вашими людьми, с вашими близкими, с вашими родными. Для кого-то из вас, ведь императрица – это символ нового «я». Мы по этой карте, ну, с большим или с большей долей дипломатии решаем какие-то вопросы, потому что задача какая-то уже поставлена, и мы хотим получить результат. Поэтому нет времени на споры, нет времени на доказательства. Мы как раз больше нацелены на конечный итог. И у нас все получается. Шикарно. Чем дело кончится? Ваши планы. Тут стоит только захотеть. И у вас все получится. Чем сердце успокоится. У кого-то могут быть совершены очень влиятельные согласования или документы могут быть оформлены, ведь у нас по королю мечей это тоже проходит где-то все то, что я перечисляла по карте император, высокие чиновники, какие-то структуры власти, организации, куда мы отправляемся согласовать документы, подписать документы. Банки могут проходить, кстати, какие-то согласования по кредитам или взять кредиты, или как-то закрыть, или по-другому реструктурировать ваш кредит, пересмотреть. Вот любые вопросы. Для кого-то это могут быть вопросы вашего здоровья, когда вы тоже, я не говорю, что вы больны, но, может быть, вы пойдете проходить обследование, займетесь стоматологией, потому что время настало, или для себя самой сделаете что-то хорошо и надежно. Много направлений идет по карте король мечей, в том числе, кстати, люди, работающие с металлом. И я говорила, вы что-то можете исправлять у себя дома и приглашать специалиста. И вот все то, что мы делаем, это с позиции рационализма. Тут нет каких-то ложных мыслей, тут нет каких-то догадок. Мы четко знаем, что мы должны в чем-то знать правду или установить какой-то порядок. И этим вы будете как и заниматься. Тут и у вас получится что-то осуществить. Нет ничего невозможного. Но для кого-то, мои дорогие, это может быть действительно знакомство. Может быть даже с тем человеком, который занимает высокий пост. Нечего добавить. Поэтому точно дома не сидите. Ну, дважды, трижды. Вы посмотрите, вам выпадает карта любви. Понятно для тех, кто в паре. Это ваши планы, как я уже сказала, это ваши возможности, это ваша как и самореализация, так и реализация планов вашей семьи, взаимопонимание. Может быть, и вы вдвоем будете отказываться от чего-то и будете смотреть со своим партнером в одном направлении. Или вам захочется быстрее завершить какую-то прежнюю историю. И тут тоже об этом нам говорят карты. Карта партнерских отношений в принципе. У кого-то могут быть вопросы, когда вы найдете единомышленников на своей работе. И, возможно, по вашему проекту единомышленником выступит руководитель или лицо, которое находится более на высоком статусе, нежели вы по лестнице иерархии и касается вашей работы. Но, безусловно, это карта самой по себе любви, искренних чувств, взаимопонимания и добрых отношений. Мне нечего добавить. В личной жизни, правда, какие-то перемены для вас, для всех. Сама по себе любовь, взаимопонимание, нежность, интуиция, когда мы чувствуем друг друга, когда мы боимся обидеть друг друга, когда мы друг другу можем стать прекрасной парой. Чем дело кончится? Нам снова говорят просто про личную жизнь. Отчасти по этой карте нам дают совет. Король кубков, он умеет правильно распорядиться, как и своими материальными средствами. Он умеет правильно распределить, в принципе, вопросы. Он не смешивает эмоции и какой-то рационализм. И вам тоже, чем дело кончится, видимо, придется где-то согласовывать свой разум и свое сердце. Может быть, свои чувства и какую-то конкретику на данный момент. Будьте рациональны в тех делах и вопросах, где не нужно добавлять эмоций, мои дорогие. И наоборот, там, где
Можно дать волю чувствам. Обязательно дайте. Не будьте один или одна. Здесь карты про личную жизнь практически повторяют эту канву, и даже если они пересекаются с вашими личными устремлениями или амбициями, все равно подтекст личной жизни. Вы не можете себя самого оставить на потом, иначе не будет это счастье, вдохновение полноценным. Когда с нами разделяют, как и радости, вот говорят, мне друг в беде. Да нет, тут самое главное, кто за вас может искренне порадоваться в тот момент, когда у вас что-то получается, искренне не позавидовав, а вот так от души, от чистого сердца. Это, наверное, еще более важно. И чем же сердце успокоится? Любовью. Мне нечего добавить. Наполненность чувств. Это ваши как планы на будущее, так и сегодняшнее вдохновение и радость жизни. Когда вы можете прочувствовать, что да, для меня сейчас жизнь играет всеми красками. И я в будущее, вот по тройке огня, смотрю с большим оптимизмом. Личная жизнь для вас важна, мои дорогие стрельцы. Что хотите, думайте, но вот, может быть, и судьба вас с кем-то сведет. Тогда откажитесь от того, что вас сдерживает или сдерживало какой-то момент, какой-то период. Третье событие. События, в принципе, в вашей жизни будут строиться таким образом, что вам нужно быть открытому миру. Карта трансформации, неизбежна какая-то трансформация. И по 16-му аркану проходят те обстоятельства нашей жизни. Для кого-то меня смотрят люди из разных стран. Это будут обстоятельства непреодолимой силы. Или что-то происходит вокруг вас, в обстановке, когда вы вынуждены это учитывать. И эта карта нам говорит, я надеюсь, это видно, ангел берет за руку и уводит от этой башни, которая через какой-то период времени будет разрушена от попадания молнии. Вокруг вас самих, мои дорогие стрельцы, или это будет связано с местностью, происходят тоже какие-то изменения. И для кого-то вы планировали переезд, предположим, а здесь с учетом обстоятельств вам придется это сделать раньше. Или вы планировали смену работы, а здесь тоже что-то складывается так, что вы можете это сделать раньше. Или, где-то есть тот момент, когда вы будете принимать очень важные решения. По этой карте есть такое значение «успеть запрыгнуть в последний вагон уходящего поезда». И эта фраза очень отчетливо передает остроту момента, что-то не упустить. Это карта перемен и освобождения. Для кого-то освобождение будет как освобождение от ненужных мыслей, от всего того, что я говорила по первым картам. А для кого-то это будет означать переезд. И мы не влияем на те события, которые приходят к нам извне. Мы не влияем на то, что думают люди, но мы можем изменить кардинально свое качество жизни, начиная с июня месяца. Давайте мы узнаем, раскроем. Тут у каждого по-своему. Но карта башня, вообще, если в традиционной колоде Таро, это всегда про образ башни. А башня – это тюрьма. Это какой-то период ограничений, рушится. Может быть, меняются законы, и для кого-то будет прекрасное, как прекрасный фарватер. Пойти оформить тот документ, который прежде, допустим, вы не могли, законы не предусматривали. А здесь выйдет подзаконный акт, и вы сможете это сделать. Но, возможно, и другие обстоятельства, когда вам придется это учитывать, и то, что вы прежде не смогли осуществить, для вас в других вопросах, у кого-то смена руководителя на работе, и тоже будет открыт как зеленый свет для того, чтобы осуществить свое намерение, чем дело кончится по карте башня. Шикарная карта, я ее очень люблю, девятка пентаклей, это карта самодостаточности, это карта получения денег, это удачного вложения денег. Но, видимо, с учетом 16-го аркана с деньгами будьте аккуратны. Деньги есть, деньги будут, но их надо правильно распорядиться, ими точнее. Или это ваши планы на будущее, и тоже не должно быть какого-то просчета. Поэтому быть рациональным человеком, это вам самим придется. Вам самим придется, правда, что-то организовывать. Может быть, и вместе с вашим партнером. Но для кого-то единолично принимать важные решения по тем событиям, которые вы узнаете в июне.
чем сердце успокоится. Правда, куда-то вы можете отправиться, поменять работу, переехать или далеко, или поближе. Это карта мужества, когда у нас хватает сил, уверенности в себе идти вперед, когда мы готовы к неожиданностям по этой карте. И карта заслуженного успеха нам говорит, что успех вас ждет, кого-то, ну, совершенно в другой местности, может быть, и знакомство, или реализация ваших планов. Но словно вам придется изменить себя, и это не извне, мои дорогие стрельцы, а вам самим уже. Какое-то либо состояние надоело, или вам надоела прежняя организация жизни, вам надоело одиночество. Для кого-то из вас вы отправитесь, может быть, в отдых, в путешествие, и это вам подарит новое знакомство и новый взгляд на то, что происходит вокруг. Это начнет менять вас самих. У каждого по-разному происходит эта трансформация, но это к тому, что ваша жизнь и ваша структура жизни, качество жизни начинают меняться уже в июне месяце. Поэтому, мои дорогие, помните, как я сказала, ваша планета-управитель, находясь в Близнецах, задает вам самую главную задачу. Не сидите в одиночестве. Именно выйти из какой-то зоны ограничений. Да, быть готовым к неожиданностям. Но это тот жизненный драйв, который не оставит места серым мыслям, не оставит места какой-то рутине и разочарованиям. Перекладывайте на себя и будьте счастливы, будьте любимы всегда.